Ван Гог, он бы больше высказал любому, он бы каждому приставал, потому что он верил в Бога. Он рисовал ради Бога. Он в церкви рисовал. Он рисовал все, которых нету входа. Все ради Бога. Он страдал, но на самом деле он не страдал, это легенда для него создали. Но тот Ван Гог, про которого легенду создали, он страдал. Я в него верю. Посмотри, какой бездушный мир, черт возьми. Я бы хотел, чтобы... Я бы хотел дать свое сердце, чтобы изменить этот мир. Мне стыдно за создателя, за то, что он создал этот мир таким. Ты посмотри. Это не создатель создал этот мир таким, это местные чуваки взяли и сделали дорожку. Ну, создатель создал вот все вот это вот. Мир таким, что куда бы ты ни пошел, ты нигде не нужен, потому что ты русский человек, простой. Я простой человек, смотри. Нужен я тебе? Нет? Нет. У меня голубые глубокие глаза. Давай, ты скажи. У него голубые глубокие глаза. Ну и остальное. Ну, типа, в плане, нужен ли я кому-то? Нет, нет. Скажи про меня, девушка. А, девчонки, типа, он вообще сасный парень. Типа, блин, я не понимаю. Секунду, вон женщина курит. Нужно верить в Бога, не нужно курить. Курить можно, если сильно хочется. Ну хорошо. Давай, скажи. Вот чтобы не я говорил, а человек посторонний говорил. Ну не знаю, типа у меня нету, как у тебя, такой способности говорить и говорить. Я... Да у меня тоже нету, это моя бабушка, она Гитлер. Она говорить умеет много речи. Скажи, короче, пару слов, что зубы идеальны. Двигайтесь по интересам и слушайте heavy metal. Нет, слушайте пост-хардкор, скримо, мидвест, эмо. Вот это вот все тоже подходит. И выбирайте такого парня, у которого зубы все идеальны, чтобы стоматологи не зарабатывали на ваших детях. Глаза голубые. Да, глубокие глаза голубые. И правильно, ну, ты считаешь, что у меня правильная черта лица, да? Да, очень, очень красивая. Ну все, этого достаточно еще. А еще ни капли жира, ваши подруги вашей дочки будут завидовать. Короче, пошли, зайдем в магазин, и там будет свет. Вот смотри, пиво продают. И они, видишь, я рисую мельницы, потому что для меня это определенный символ. А они исказили, извратили символ мельницы. Строго по одному человеку, смотри.